Жители Жуков удивляются. Летом в жару часть фонтанов не работала, а сейчас промозглый холод, дожди, мокрота, фонтан шурует. В самом центре фока. Струи бьют наперекор дождю. Дождь падает сверху, а струи снизу. Вот такой у нас. И сырока, да и только. В жару фонтана не дождешься. А осенью, когда он не нужен, он работает. Все по-жуковски. Хотите освежиться, подходите, у вас вода омоет. Фонтан под дождем.